Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». Меня зовут Ирина Ефимова. Не так давно в Якутии прошел большой федеральный форум «Цифровой алмаз». Он проходил во второй раз и собрал более 2000 участников. Для республики цифровизация является одним из приоритетных направлений развития. И глава нашей республики Александр Сергеевич Николаев подчеркивает, что регион доказал, что является лидером в вопросах цифрового развития. И сегодня с гостями в студии поговорим о том, как удалось добиться таких результатов. В таких направлениях, как обеспечение качественной связью, IT-проектов, развитие креативной индустрии. Добрый вечер, уважаемые гости. 92% населения Якутии, если я не ошибаюсь, сейчас обеспечены высокоскоростным интернетом. Вот в каких районах в ближайшее время будет этот вопрос закрыт? Да, полностью согласен, что на сегодняшний день у нас полностью 92% населения имеет высокоскоростной интернет, а 99% имеет целиком покрыта у нас территория, даже 100% покрыта территория всех населенных пунктов интернетом, интернет-связью. Но как всем нам необходимо, то есть развитие, нам нужен скоростной интернет, поэтому вот здесь у нас есть небольшие проблемы в связи с тем, что территория республики, она большая, да, все мы знаем, это 2,5 миллиона квадратных километров, очень большие расстояния между городами, и это ложится нагрузку для прокладки высокоскоростного интернета. Но мы стоим и уже давно работаем над том, чтобы покрыть полностью высокоскоростным интернетом всю республику. И для этого у нас имеется проект «Синергия Арктики», который как раз в течение 3 лет будет покрыта вся арктическая зона, где у нас до туда не дошел интернет, труднодоступные населенные пункты, а это 7000 километров прокладки волоконно-оптических линий связи должны будут построены. Данным оператором у нас будет выступать наша якутская компания 100% государственная. Это Артик Телеком. Вот как раз, да? Да, вот присутствует как раз Михаил, заместитель генерального директора по производству. Как раз вот им поставлена задача организовать этот высокоскоростной интернет. И мы рассчитываем за 3 года покрыть порядка 72 тысяч населения, чтобы у населения был вот этот высокоскоростной интернет. Но кроме этого мы работаем еще и с бизнесом. Вот то, что вы сказали, на цифровом алмазе был подписан договор между компанией Nordgold и Фондом развития, да, договор пожертвования. Вот первое соглашение, первая часть соглашения, это 70 миллионов рублей. Это на строительство волоконно-оптической линии в Алекминском районе, труднодоступные населенные пункты Тока-Тяня-Бискюэль. Вот, к этому моменту уже сейчас идет подписание Артик Телеком и фондом. Как только подпишется, у нас идут уже обязательства Артик Телекому, что по спутниковой связи будут обеспечено население, это до 3 мегабит поднимется уровень, то есть возможность тоже, дается большая возможность на момент стройки, чтобы люди могли отправлять и пользоваться, то есть, интернетом. Я немножко прерву ваш монолог. Вот 92% это звучит очень здорово звучит, но это смотря как мерить. Да? Если мерить в территории республики, то понятно, что вот эти оставшиеся 8%, они у нас на огромной территории, правильно? Ну, я бы так не сказал, потому что основная у нас уже в течение 2 лет. Мы как раз вот с компанией Ростелеком и компания Алроса, Алмаза Набар и районы Оленек и Соскылах, то есть уже проложены вот туда в арктические районы, Волс, и люди пользуются высокоскоростным интернетом. Вслед за высокоскоростным интернетом приходят мобильные операторы, там сразу появляется связь 4G.
То есть идет развитие, то есть это сразу люди, то есть и почтовые услуги увеличиваются, это доставка мелких пакетов, люди заказы, товары там, и так далее, народного хозяйства и для развития бизнеса, то есть это как бы вот идет развитие. Сразу жизнь меняется, в Да. общем. Ну и, наверное, вопрос к специалисту скорее, да, потому что считается, что тянуть интернет в Якутии, особенно в Арктике, это дело сложное, трудное. Там какие там специальные подходы используются, чтобы вот победить эту Ну, в последнее мерзлоту, время... расстояние? Спасибо. В последнее время уже широко шагнуло вперед развитие тяжелой техники. Сейчас прокладка не представляет никакой трудности и в арктической зоне ВОЛС. Мы выбрали технологию, это закапывание кабеля в грунт. Тем самым мы будем углублять его на 30 сантиметров. А там же вечная мерзлота, она Ну, появилась современная техника, это баровая техника, и также в теплое время года можно проходить с плугом. То есть плуг проходит, ров образуется, и туда укладывается кабель. Далее потом этот кабель засыпается грунтом, и он остается под землей. Кабель мы будем использовать с двойной броней, он в стальном тросе проходит. Тем самым он готов, получается, выдержать все эти экстремальные низкие температуры, также тяжелую технику, если, не дай бог, зацепит, и вполне себе нормально себя ведет в грунте и в зимнее время года, и летом. Ну вот еще самый большой вопрос, связанный с приходом интернета, это тарифы. То есть, ну вот поправьте меня, если я не права, но я слышу, что в Арктике, куда вот вы сейчас сказали, Оленек, там Анабар, появился интернет, но тарифы там во много раз выше, чем в Якутске. Это действительно так, да. Потому что в арктической зоне это в основном спутниковый интернет, там цена идет в сотни раз даже разница. Вот, например, пример в Тиксе. Цена за безлимитный интернет скоростью 1 мегабит в секунду составляет около 10 тысяч рублей в месяц. В Якутске это получается 100 мегабит в районе 1500 рублей. Ну, если брать Это для там, физлиц? Это для физлиц. А если брать, например, центральную Россию, ту же Москву, то 100 мегабит вы можете за 500 рублей себе подключить. Тем самым, вот когда придет этот проект, то есть будет реализован Синергия Арктики, тем самым мы прежде всего хотим сбросить цену на предоставление услуг связи, доступа в интернет. Можно дополнить Да-да-да. здесь как раз Михаила? Да, но хочу сказать, что на сегодня у нас в Российской Федерации подписан план по развитию связи по всей территории Российской Федерации. И где там до 1935 года как раз будет запущена орбитальная, низкоорбитальная группа спутников, именно которая будет обеспечивать связь. И сам спутник нельзя убирать от того, что он как будто что вот придет оптоволокно и только будем оптоволокном. Оптоволокно, само жизненный цикл этого оптоволокна это 15-20 лет. После надо его тоже менять. А это тоже большие затраты. То есть это Михаил вот как тоже вам расскажет. Поэтому мы вот у себя тоже хотим сделать план развития, согласно федерального плана, план развития отрасли в республике, где как раз будут показаны, где необходимо будет и останутся это спутники, то есть ширина канала увеличится, объем спутников будет больше, цена будет меньше. Предоставление услуг там тоже, там любые можно тоже скорости тоже поднимать. То есть и спутники нам нужны, получается. Да. Но с приходом... На сегодняшний день могу тоже сказать, вот мы сейчас, у нас программа УЦН 2.0, федеральная программа идет, которая нам помогает очень сильно. Это как раз мобильный интернет 100-500, то есть от населения, населенные пункты у нас маленькие, небольшие там, и за счет вот этого идет федеральная программа, где компания Ростелеком по спутниковой связи подключает мобильный интернет 4G. И на сегодня мы подключили уже 28 населенных пунктов. Ну и я хочу вот у остальных гостей тоже спросить, чего-то вы ожидаете вот с тем, что когда придет интернет в самые отдаленные уголки, ну какие-то, не знаю, резиденты у вас новые появятся, может быть там с севера, еще что-то. Ну, в первую очередь, наверное, мы ожидаем, что, во-первых, это будет качественный скачок
в развитии именно технологического предпринимательства за счет новых идей, которые там, может быть, и зреют, но реализовываться они не могут, ну, по объективным причинам. Ну и, конечно, правильно сказали, что это будущие наши стартапы. А стартапы – это что? Это правильно, это будущие крупные компании, которые вырастут и завоюют весь рынок индустрии. Да, и такие же ожидания, конечно же, мы строим с приходом интернета, с охватом стопроцентным. В том, что даст скачок еще и развитию креативных индустрий. Вот, потому что без интернета, конечно же, мы понимаем, что мы не видим, какие там, ну, предпроектные, может быть, какие-то развивающиеся, да, есть направления путем интернета плюс, и плюс, конечно, инфраструктурных решений. Мы ожидаем всплеск развития креативных индустрий в том числе. Ну вот, кстати, как раз если про IT примерно понятно, что тут он, ну, завязано на интернет так или иначе, то вот с креативными индустриями мы тут не раз обсуждали в студии, что это вообще такое. И в принципе, может быть, я ошибаюсь, поправьте меня, пришли к выводу, что это все, что основано на, собственно, творческих способностях человека, на каком-то вот... То есть, по сути, то, чем занимаются там народные мастера, это тоже, ну, как бы не индустрии, но это креативные ремесла, зачатки креативных индустрий. Да, совершенно верно. Это все индустрии. Ко всему прочему, это тоже креативные индустрии, но мы сейчас их называем творческие индустрии. Вот. И да, конечно, они развиваются. Другой вопрос, что творческие направления, они разные. И приоритетными на сегодня названы кино, анимация, геймдев. Но это не умаляет никак роли всех остальных творческих направлений. Просто в перспективе развитие пойдет и коснется их в том числе. На сегодня приоритет отдан этим направлениям, которые принесут быстрые победы. А вот как вы считаете, повлияет ли это, ну, то есть это безусловное благо, да, не может ли это повлиять как-то на сохранение традиционного уклада жизни, там, не самым лучшим образом? Ну, все кинутся в геймдев, грубо говоря, и никто не захочет спасти оленей. Ну, мы можем подходить с разных точек зрения на эту сторону. Конечно, приход новых технологий – это, безусловно, изменения. Какими они будут, это будет зависеть от людей, кто как будет ими пользоваться. Вот вы сказали, с приходом геймдева люди перестанут пасти оленей. Но мы можем же геймифицировать процесс там, управления оленями. Есть такой проект даже «Цифровые оленеводы». Вот видите, сама технология по себе – это просто инструмент. А то, как ты ей воспользуешься, это уже зависит от тебя. И наша республика полна истории о том, как технология дала существенно качественный скачок. Поэтому, скорее всего, я убежден, что мы не сможем сделать плохо с помощью технологий. Спасибо. Продолжим после небольшого перерыва. Оставайтесь с нами, не переключайтесь. Это «Якутия в деталях». Мы продолжаем говорить о цифровизации. И такой вопрос у меня к студии. Ну, не секрет, что Якутск мы называем гордо IT-столицей Дальнего Востока. Самый креативный регион России в прошлом году это был признан. Да? А что это означает для простых жителей? Ну, давайте, наверное, я возьму первую часть ответа, потом, я надеюсь, коллеги меня дополнят. Для простых жителей, смотрите, у нас сложилась в республике такая уникальная экосистема инноваций, в которой у нас ребенок приходит, представьте себе, с 6 лет. Мы его берем, сопровождаем с 6 лет. Он под нашим, условно говоря, надзором идет по стези IT до высшего учебного заведения, ну или среднеспециального. Ага. Да. Это вы сейчас говорите про систему IT-кубов, вот этих вот, да, Вообще детских в целом технопарков. Инновационную экосистему республики. Дальше высшее учебное или среднеспециальное учебное, там получает образование качественное, потому что наше образование все-таки тоже, оно реагирует на изменения в IT и адаптирует свои учебные программы, поэтому там тоже качественные и полезные навыки. А дальше он переходит в качестве стартапера,
к нам в IT-парк. То есть мы, получается, создали такую экосистему, которая позволяет ребенку получить качественные, полезные, необходимые знания для того, чтобы стать, условно говоря, бизнесменом и получать доход. Но при этом, при всем, у нас еще такая сложилась тенденция, что наши проекты не бизнес ради бизнеса, а по большей степени наши проекты, которые помогают людям внутри региона. Поэтому у нас не просто компания, которая зарабатывает деньги, но и приносит социальные блага. Ага. Можно на примере, чтобы вот, потому что хорошо говорить социальные блага, не просто, а вот какой-то... Ну, например, у нас есть компания «Сайбирия», резидент IT-парка, которая занимается, вот, кстати, одним из перспективных направлений — искусственный интеллект. Она разработала программу для сканирования легких, вернее, для обработки сканов легких и упростила работу врачам, сокращая время на анализ этих снимков буквально там до минуты. Это во время ковида стала известная она, да? Да, и вот они дальше развивают эту свою программу, дальше у них есть свой собственный просмотрщик, они даже собрали на базе Эльбруса, отечественного процессора, решение. Дальше у них, по-моему, идет с мозгом и еще какой-то модуль, я, честно, не помню сейчас. Ну вот, это одно из положительных. Например, еще у нас есть Smart Unit, который занимается лесными пожарами, прогнозированием и методами борьбы с ними. То есть своевременного предупреждения пожаров. Мы можем добавить тоже конечно. то, что вот лесным пожаром, то есть очень большую работу провели. То есть на сегодняшний день у всех ЕДДС, всех районов республики имеется эта программа. То есть эту программу полностью мониторит, она совместима с программой лесоавиаохраны, где полностью мы видим, где очаги, в каком населенном пункте. Вся информация со всех ЕДДС туда тоже отправляется, протяженность этих пожаров, количество пожаров, сколько сил возможно туда направить, как это тушится. То есть это все уже тоже действует. Это наша разработка местная. Это наша разработка, которая совместима с той российской системой, которая делает отчеты и отчитывается в Рослесхоз Российской Федерации. Это тоже очень большая работа была проведена, и сейчас она пользуется большим успехом у нас в республике. Ну и, наверное, все-таки благодаря вот этой системе мониторинга пожаров тоже, да, операторы беспилотников, мы начали, первые, сейчас формируется отряд там целый, да? Ну, вообще, вот такие взрывные проекты, появление таких взрывных проектов, конечно же, результат. Вот почему ребята говорят, мы очень любим это словосочетание «экосистемный подход нашей республики», потому что это действительно так. Мы гордимся экосистемой, выстроенной Анатолием Аскалоновичем, ныне зампредом. Конечно же, следующим шагом это подход к развитию креативной экономики. И здесь мы тоже идем к построению такой же экосистемы, поскольку это уже апробированная история, и она дает совершенно заметные, четкие результаты. Есть очень серьезные, мощные, глобальные компании, которые выросли вот в этой экосистеме, начиная с зачаточного уровня, с уровня стартапов. Вот. И отвечая также, вот, Ирина, на ваш вопрос, что дает нам лидерство в определенных вопросах. Да, конечно, лидерство – это вещь такая серьезная. Победители, они всегда первые и всегда сложнее. Но первенство, она дает совершенно четкие, ощутимые плоды. Ну вот, на примере развития креативной экономики. Да, наш регион, в 2019 году мы приняли концепцию развития креативной экономики первыми в стране. Якутия стала лидером. И, между прочим, вот мало кто знает, что Айсен Сергеевич уже много лет до этого ставил задачу развивать креативную экономику с тем масштабным подходом, который мы сегодня уже реализуем. Да? Мы уже всей стране заявили о том, что не просто развивать креативные, творческие объединения, творческие индустрии, а надо в целом, что эти творческие объединения влияют на развитие всей экономики. И этот подход именно, скажем так, зашел всей стране. Вы знаете, 30 мая Владимир Владимирович Путин поддержал этот подход и дал поручение Ассоциации стратегических инициатив разработать стандарты, региональные стандарты на якутском опыте развития креативной экономики.
То есть и мы совместно, вот Афанасий Афанасьевич вошел в рабочую группу с автором, и эти стандарты недавно на днях, они были приняты. Мы этим невероятно гордимся. Что дает нам лидерство? Тоже лидерство в плане, мы самый креативный регион страны. После этого мы разрабатываем эти стандарты, мы презентуем их президенту. Значит, мы заявляем про наш проект «Экстра Синема», кинопрокатная система, кинопроката, вернее, да, в малых кинозалах. То есть на сегодня у нас в Якутии уже будет реализовано 23 таких системы уже установлено, и теперь будет 127. То есть у нас будет в Якутии, в нашем регионе, будет уникальная кинопрокатная система. Такого еще нет нигде в нашей стране. Это круто. Плюс, я закончу, можно? Это то еще, более чем гордимся, самая наша гордость, то, что к 2027 году будет реализован проект многофункциональный дальневосточный кинопавильон. Это очень крутая история. Конечно же, это вся вот эта инфраструктурные решения все, они идут после того, как нами завоевываются определенные лидерские позиции. Поэтому кредит доверия есть, и инфраструктурные вложения тоже будут. И вы представляете, какой для киноиндустрии пойдет просто взрывной рост с появлением подобной истории в нашей республике. Мы об этом обязательно еще позже поговорим. А у меня сейчас вопрос, наверное, по экосистеме, да, хорошо, ну, созданная экосистема, начиная с садика и так далее. Но когда мы говорим про эту экосистему, мы же имеем прежде всего город Якутский, какие-то большие райцентры или нет? Ну, сколько у нас IT-центров уже? Можно, да, я вот здесь прокомментирую. У нас на сегодняшний день порядка 19 IT-центров открыты как раз в районах республики. И у нас это идет на потоке, потому что это у нас полностью как бы проводится конкурс между районами. Тот район, кто лучше как бы предоставит условия, технику, людей, то есть кто будет это образовать, мы им помогаем именно в технологии, и в будущем мы ведем эти IT-центры. Наполнение смыслом. Да, мы их наполняем. Потом не только у нас, не ради того, чтобы создать его просто и все забыли. У нас проводятся на уровне республиканских и всероссийских большие конкурсы. Это моя профессия в IT. То есть дети, ребятишки, они очень востребованы, они прямо жаждут. У них вот я вот езжу, тоже бывает, что вот открывал, вот недавно тоже был летом в Алекминском районе открывал IT, и там вот встречался, общался с ребятишками, ну, которые вот открыли вот этот IT-центр. И у них очень много таких креативных идей, которые у нас уже есть как вы говорите, в агломерации города Якутска, а в районах их нету. Та же доставка. Вот они сидят, ребятишки, а у них, ну, ум-то совсем по-другому развит. Они уже говорят, мы хотим вот сделать доставку в Алекминске там пожилым людям и так далее, и так далее. Говорю, делайте, пожалуйста, мы и там в присутствии там глава района там были, там вот, пожалуйста, вместе давайте идею, мы это все сделаем. А это, как говорится, ведет большой брат, да, то есть это наш республиканский IT-центр, который дальше это все востребует. И тех вот людей, которые вот хотят, и ребятишки хотят это все развивать, свои проекты, то есть их потом выдергивают и дальше и с ними их ведут в дальнейшем. Хорошо, но вот креативная экономика – это прежде всего экономика. То есть, ну, ключевое слово все-таки экономика, да? А вот такая вот у меня информация, что выручка резидентов IT-парка Якутск за 5 лет составила 5 миллиардов рублей. Я вот не пойму, много это или мало? Это очень хороший показатель, на самом деле, для IT-парка, который основался только в 2018 году. Можно представить, что сколько было усилий вложено, и при этом это показатель того, насколько у нас сильные и компетентные специалисты, которые делают продукты, которые зарабатывают при этом, позволяют компании жить и развиваться дальше. Ну и, конечно же, мы, как инструмент, вернее, институт развития, помогаем им различными методами и практиками, помогаем им выйти на какие-то новые рынки, допустим, выйти за пределы региона, проводим для них мастер-классы, приглашаем различных тренеров. В общем, делаем все, чтобы ребята смогли как можно быстрее развить свой продукт и как можно лучше его продать. А вот, кстати, проекты какие-то наших айтишников, там, IT-парков, резидента технопарка востребованы за пределами
За Якутии? пределами у нас на данный момент очень хорошо, одно из самых перспективных направлений, и то, которое мы будем форсировать и усилять, это, конечно же, геймдев, которому проще всего, ну, даже несмотря на текущую ситуацию, ему проще всего завоевать игрока, ну, клиента, скажем так, по всему миру. У нас есть резидент прекрасный Николай Баишев. В этом году выпустил свою игру Daydream. Ранее они даже выигрывали грант, потому что их игра настолько зацепила Unreal Studio, вернее Unreal Engine и Epic Games, которые инвестировали в этот проект. То есть это показывает, насколько здесь еще и талантливые креаторы, которые делают игры, которые рисуют, пишут сценарии и все прочее. И вот мы будем делать упор именно на геймдев в ближайшую пятилетку. По-моему, корпорации еще добавят, мне кажется, реально. Ну, стремительный рост, да, и с этим связан. У нас невероятно талантливые ребята, а сейчас появились такие возможности с приходом очень мощного интернета, быстрого и инфраструктурные, конечно же. Вы все знаете, что у нас появился в Якутске креативный кластер «Квартал труда». И буквально совершенно за короткое время сейчас резиденты там развиваются, ну, невероятно, просто очень быстро масштабируются. Ну, условно, компании, резиденты кластера, заходя 7-8 человек работников, на сегодня больше 100. Есть такие компании. Ну, с чем это связано, конечно, да, мы можем там как-то, ну, во-первых, это рабочие места, Давайте во-вторых, это о налоги. кластере труда как раз Да. поговорим, о квартале труда поговорим после небольшого перерыва. Хорошо. Оставайтесь с нами, не переключайтесь. Это «Якутия в деталях». Продолжаем разговор о цифровизации и обо всем, что с ней связано. И перед тем, как уйти на перерыв, мы заговорили как раз о работе квартала труда. Вот такая, кстати, информация есть. После года работы квартала труда количество якутян, работающих в креативной индустрии, поднялось на 4,5%. Это вот связано напрямую, это, как считаете? Ну, конечно, напрямую в том числе связано. Пример резидентства в квартале труда и тех мер государственной поддержки, которые мы туда упаковали, они, конечно же, дают уже результаты. Вот я до этого сказала о том, что есть у нас резиденты, которые заходили, ну, компания заходила количеством 7 человек, вторая компания 10 человек. На сегодня у них в штате более 100 человек. У каждой? У каждой, да, по 100 с лишним человек. И это не одна, не две компании. Здесь можно удивиться, можно не поверить, но это факт. Значит, какие меры поддержки, спросите вы? Первое. Резидент квартала труда получает льготную арендную ставку. То есть, если он носитель АКВЭДа, соответствующего творческим индустриям, то да, нулевая ставка арендная. Плюс по нулевой ставке возможность пользоваться оборудованием, которое есть у нас в квартале труда. Вы знаете, что у нас там полностью оборудована территория. Мы этим очень гордимся. Медиалаборатория называется. Это для кино, для создания любого цифрового контента. И этим можно пользоваться. А для того, чтобы продвигать свой товар, конечно, что нужно? Нужно, соответственно, создавать какие-то видеопродукцию, фото, продвигать свой канал. То есть для продвижения это все необходимая такая история. И этим можно всем заниматься у нас. То есть не только для кино. Мы думаем, что только для кино, для анимации. Нет. И для всех абсолютно резидентов. Плюс, конечно же, одним из основных мер поддержки это то, что квартал – это территория опережающего развития. И ребята в штат берут хоть сколько угодно сотрудников, и налоговая ставка нулевая. То есть это очень серьезная мера поддержки, и это очень помогает развиваться нашим индустриям, нашим резидентам. А чем занимаются вот эти, в каком направлении проекты у тех резидентов, которые вот быстро масштабировались? Ну, компания «Мост» – это приложение, мобильное приложение
Они очень-очень стремительно развиваются, они очень сильно, мощно стали расширять свои площади. То есть там очень много, такая творческая команда. Ну, это вот на пересечении, значит, IT и креатива. Да. Далее компания Pletzer, это ювелирные изделия, как я называю, категории бижутерия. То есть просто зашли и стали на глазах, как на дрожжах расти. Ребята создают, у них прям производство внутри кластера. И это вот такая история для красоты. Очень быстро, казалось бы, сложно продавать, но нет. Ну, вот, кстати, вы сказали на стыке там IT и креативных. Вот как определяются, то есть вот ребята с тем же набором, они могли бы в IT-парк зайти, например? С тем же набором. Ну вот я Скорее не про наоборот. украшения я говорю, а про Да. мобильную разработчика. Да, мобильный разработчик, да. Да, и геймеры, они частично перешли в квартал труда, поскольку, вы знаете, квартал труда ведь это не просто офисы для творческих компаний, да, это огромное количество пространств для общения, для творчества, для коллабораций, для образования. И, то есть, теперь очень многие творческие компании хотят зайти в квартал труда. Почему? Потому что там атмосфера. То, что запрашивали. А не Мы- потому, что налоги нулевые. И в том числе, конечно, нельзя, как говорится, не только этим же, как говорится, сыт человек, да. То есть Хорошо, что у нас теперь два таких представителя. совершенно Большой IT-парк и креативный кластер. да, совершенно верно. А вы, Мы- кстати, не конкурируете друг с другом? Абсолютно. А как оказалось, мы дополняем. Знаете почему? Секрет лежит в чем? Прежде чем создать квартал труда, мы не пошли так, мы сами напроектируем, мы сами все знаем, ничего подобного. Мы создали сообщество творческих людей по каждому из направлений. Кино, анимация, значит, мода, дизайн и прочее, прочее. Мы создавали, мы собирались и в точке кипения, мы собирались у нас в IT-парке, мы обсуждали и запрос этих ребят на то, что им необходимо для развития, реализовали вот в этом кластере. Это было тяжело, но нам удалось это сделать. И на сегодня то, как развивается креативный кластер, как пространство для творческих людей, доказывает это. Хорошо, какие сейчас вот направления самые перспективные, самые востребованные вот, и у нас в республике, и вообще? Ну, на первый план, конечно, гордо выходит искусственный интеллект. Все наработки, которые сейчас делаются, они, во-первых, делаются большими, крупными компаниями, и делаются они семимильными шагами. Но это не означает то, что ребята, которые хотят самостоятельно это изучать, вот, например, в лаборатории СЛФУ это делается. Скоро откроется лаборатория Сбер-ИИ у нас. Поэтому это направление будет одно из самых востребованных. Дело в том, что все говорят, вот придет искусственный интеллект и нас заменит. Ничего подобного. Даже Герман Оскарович Греф говорил, что он не заменит, но он даст нам толчок развиваться дальше. Как он говорил, раньше был бум юристов, бухгалтеров, там, экономистов. Он сказал, нет такой профессии IT. И нет, не будет ИИ нас заменять. Будет бухгалтер, который понимает ИИ, как работать с ним. И вот это будет следующий вектор. Поэтому надо просто дополнять свои знания именно в техническом плане существующих профессий. Ну и, конечно, второй, самый такой важный, приоритетный, это будет медтех. Все, что связано с медициной, которая встречается с IT. Ну и третий, самый мой любимый, это, конечно же, будет разработка игр. Сейчас у нас сложилась такая ситуация в России, что многие крупные компании ушли, инвестиции ушли. Осталось только, там, дай бог, 5 крупных студий, но при этом осталось множество талантливых коллективов, множество опытных специалистов. Но и еще и при этом всем у нас есть подрастающие поколения, которые тоже заряжены историей успеха и стремятся туда попасть. Поэтому сейчас, вот, например, IT-парк будет работать с школьными учебными заведениями, с колледжем цифровых профессий «Синергия», чтобы открывать там профильные направления по изучению разработки игр. Потому что хорошо в твоей работе, это когда твоя работа не работа вовсе, это твое хобби, ставшее источником твоего дохода. А самое главное, еще и интересное хобби.
Тогда вот в связи с этим еще такой вопрос. Считается же, что одно из самых главных преимуществ, ну, будем говорить IT, хотя вы сказали, что его нет, это как раз возможность работать где угодно, не в отрыве от рабочего места. Зачем тогда мы создаем вот эти вот, зачем мы их кучкуем в IT-парке, в технопарке, в креативном кластере? Потому что Для чего? человек социальное существо, и даже вот я когда работал в Майтоне, это был период уже ковидного времени, это все равно это созвоны, да, это множество, это 1000 человек на созвоне, но ты все равно не ощущаешь присутствие, там, скажем, братского плеча. Плюс это маленькие разговоры там возле кухонного стола, когда вы там поедаете обед. И именно в эти моменты происходит настолько клевая синергия между людьми и рождаются поистине великолепные идеи. Поэтому мы создаем пространство, где они могут встретиться даже компании, которые работают в разных кабинетах, на разных этажах, заниматься разными видами деятельности, но они могут помочь друг другу в развитии своего собственного бизнеса. И дальше, конечно же, они потом, помогая друг другу, они еще и потом всю нашу инновационную экосистему взращивают дальше. Но это же лучше не придумать. С творческими объединениями, с творцами происходит то же самое. Они не кабинетные и не одиночки. Все происходит в общении. Помните, как после пандемии был бум просто посещений кафешек? Поскольку организации, они были, ну, такие закрытые, там, скажем, к массовым посещениям. Помните, как просто наши все сидели по кафешкам? И ребятам действительно не хватает. Поэтому основной запрос – это всегда большие пространства для возможности коллаборации, синергий. Нам надо общаться. И они говорят, нам надо общаться, нам надо объединяться. И это, правда, порождает новые проекты. Из этого взрастают новые проекты. Но, тем не менее, все равно, наверное, отрасли, помимо творцов, нужны и инженеры, техники, люди, которые руками работают. Хочу добавить, да, по поводу вот IT. Вот у нас недавно было открытие IT-школы Сбер-21. Это очень офигенный тоже большой проект. Проект он не во всех регионах, то есть порядка там 3-4 только открыли они, в том числе вот в Якутии. Благодаря Сен Сергеевичу этот проект реализовался. Да, большой проект, это школа да, обучение бесплатная. идет, школа бесплатная, от 18 там, до 60 лет может записаться. Пройти конкурс. Да, пройти там отборочные мероприятия и учиться. То есть это большой шаг именно для того, чтобы как раз люди уже были готовы, то, что вот сказали коллега, да, то есть это уже готовые люди, которые могут дальше там работать вот с интеллектом, плюс будущее идет, у нас будут и как говорят, и водителей не будет у нас беспилотный транспорт, да, так же, как самолеты уже сами летают, да, вы знаете же, да, там по этим, то есть, ну, то же самое будет и с машинами, и с технологиями, это, то есть мы попали опять в большой, как бы, призму развития опять очередного, то есть оно как бы развитие идет же веками, и мы попали в этот вековой процесс, где большое развитие, а потом опять какое-то будет замедление, а мы вот в это развитие попали, и это очень здорово, что мы вот как раз находимся вот в этом как бы вакууме вот этих больших как бы свершений, которые сейчас вот будут, и основное в мире, да, еще скажу, что это, конечно, вот кто первый сможет обуздать вот этот искусственный интеллект, и кто первый этим займется, тот будет владеть всем миром. Ну, надеюсь, что в этом, как и во многом другом, Якутия тоже будет первой. И, подводя итог, немножко вернувшись к началу программы, скажу, что для всего этого, конечно, нужно, чтобы кто-то руками сначала проложил вот этот Всего нужен хороший интернет. самый интернет. Стабильный, Стабильный, быстрый хороший и быстрый. Ну что ж, это была... недорогой. и недорогой. И недорогой. Это была программа «Якутия в деталях». Меня зовут Ирина Ефимова. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия во всех деталях.